забывайте, что где мир, любовь, там Бог. Где мира, любви нет, там и Бога. Если мы будем много молиться, досаждать друг другу, ничто наша молитва. Даже за врагов ваших молитесь, наказал нам Господь после воскресения. Заповедь говоря, новую даю, да любите друг друга. Если в Ветхом Завете месть была, то здесь даже за врагов ваших молитесь. Очень тяжело это, когда на мозоль наступит, да, сказать прости еще. Но кто первый скажет прости, того награда. Слушайте внимательно молитву. На начало дела поминайте всех труждающихся, которые в домах ваших обремененных. Господи Иисусе Христе, Сыне родный, безначально Отца, перекелся причты усты Твоими, как без меня не можете творить ничего. Господи мой Господи, верю души в сердце, прибавь благо. Помоги рабов, в назовите имена все дело, начи, всяк доброе дело начинай. По Тебе самом совершите во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Без меня не можете творить ничего. Хоть и много раз и делал я, Господи, хоть и знаю это дело от юности моей, но если Ты мне не поможешь, я не сделаю. Вот так надо смиряться и просить у Господа помощи на все. Может сложиться так обстановка, что и все должно случиться, сложиться, а обстановка переменится и не сделаешь. Вот такой наш я. Без меня не можете творить и ничего. И умиротворяющую молитву вражде слушай. Благодарим Тебя, Владыко человеколюбче, царя веков, податель благих. Разрушив вражды, столь мир подашего рода человечества. Даровавший ныне мир рабом, Ты называйте близких и дальних всех, те, которые в вражде находятся, родственники и знакомые, и те, которые соседи, за всех молитесь. Чем вы больше назовете имен, тем больше милость Божия будет с вами. Это есть любовь, которая покрывает множество грехов. Повторяюсь и повторяюсь, потому что люди прибывают новые и новые. Одни слышали, другие не слышали. И приходится повторяться. Корени страх твой, друг к другу любовь утверди, угаси всякую распрю, от вся разгласия соблазн. Ягоды если мир наш, Тебе славу посылай. Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне присно веков. Аминь. И на здравие. Всех также называйте лежачих, те, которые не могут приехать, которые по другим причинам не могут приехать. Также, чем больше назовете, тем больше милость Божия будет с вами. Владыко Вседержителю, врачу душ телес, смиряй и возносяй, наказуя и пак исцеляй. Раб Твоих называет именно, немоществующий почти милостью Твоей. Прости мышцы Твои, исполни, исцеление врач быть. Исцели их, восставляют от рай немощь. Забреди духу немощь, забреди духу немощь. Забреди духу немощь, забреди духу немощь. Забреди духу немощи, оставь в них всякую яв, вся болезнь, всякую рану, всякую гневить и Аще есть и совершение беззакония, слабость, прости Твое человеколюбие. Ей, Господи, почти создание Твое, Христе Иисусе, Господи наш. Всем преподавай державе великолепие, ныне присно веков. Аминь. Распельшуйся Тебе, Христе, погибем учительство. Побрана бы сила вражья, ниже бы ангел, ниже человек. Но сам, Господи, спасся, на слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну Духу, искупил на клятву закона чистоты крови. На кресте пригвоздись, копьем пробот, бессмертие сточился и спас наш, слава Тебе, и ныне присно веком, копьем в ребра Христем прободися Твоих, и же от ребра человек созданный, пал с человеком бывший, но на клятву, освободил еси во имя Отца и Сына Духом, и во имя Отца и Сына Духом, и во имя Отца и Сына Духом. И заклинательно молитву слушайте. Бог богов и Господь Господей, огненных чинов Творец, и бесплотных сил хитрец, и небесных наднебесных художник, и уже не видя, не держит человек, не же видеть и может, и же боящаяся тварь, разгордевшаяся иногда архистратига, со своей службой ослушанием отверг сверх на землю, и с ним ангелы бесы злобы бывшего тюрьмы преисподней предали. Даже заклинанием страшным им твоим совершаемо, грозно владыце лукавстве всем своспешниками, спавших свышней светлых. И обрати ее на бежание, и обрати ее на бежание, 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 обрати ее на бежание. Обрати ее на бежание, обрати ее на бежание, обрати ее на бежание, обрати ее на бежание, забыжем отыди оттуда, дабы ничто же вредно противодействовало. Это приму себе крепость знаменоваем наступать на змею, на скорби, на всю силу вражью, им же повелел. Поэтому совеличается все дыхание со страхом славы, пречестное великолепие имя Твое Отца и Сына Духа неприсно веком. Распеншуйся Тебе, Христе, погибай мучитель, попрода бы сила враг. Ниже бы ангел, ниже человек, но сам Господь спасся, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну Духу, искупил на клятвы законы, честной Твоей крови, на кресте пригвоздись копьем пробот, бессмертие сточился, спас наш, слава Тебе, и ныне присно веком, и копьем в ребра, во Христе прободися ребра человек созданный. Павел с человеком бывшим на клятву освободилась. Во имя Отца и Сына Духа, во имя Отца и Сына Духа, во имя Отца и Сына Духа, аминь.